для себя вот этого. Вот мне интересно, вы знаете причину детского пьянства? Ну вот лично я не занималась этим вопросом, да, чтобы говорить. Но скорее всего это недоработки родителей и окружающая ну, среда. куда он попадает, да, ребенок, то, что он видит вокруг, так и получается. Но что вот сравнивая разные города, в которых я бывала, да, то у нас вот это острая проблема. К примеру, там, где дети воспитаны и окружающая среда более другая, стоим, стоим. там эта проблема не, не столь актуальна. Поэтому вот, даже причина конкретно в регионе вы знаете хоть один город в Украине, где такой проблемы нет? Нет. Ну, может, Я не знаю. Да. Я был и в Донецке, и во Львове, и в Ивано-Франковске, в Калуше были вот этот говорят там, э, ну когда мы ехали туда, что это лучший город Украины, все лучше. Но мы были там у них на дне города. Жуть. То же самое как и у нас. То же самое, что и у нас. Причина, основная причина детского пьянства это доступность что детям продают. Все. Это до меня сказала огромное количество умных людей, которые занимались этими вопросами. Половина из них уже умерла. Это Жданов сказал, Толстой сказал. Доступность. Решить вопрос доступности. Мэру под под силу. Мэр. Но мэра нужно как-то ему, чтобы была такая вот группа людей, которая ему это постоянно говорила, постоянно ему это напоминала. Вот форум у нас, это задача форума, это создание комитета. Конечно, который будет ему еженедельно просто напоминать. И вот эта строчка в программе Сергея Михайловича там написано Он еще как написано Да, да. Запрет. 18, ну все. Так это сразу у нас упадет э, на 30% снизится. Ну, это же категория детей что от 18 до 21 это уже можно считать не категорией детей. Хотя я понимаю, что у нас по законодательству может это быть и больше, но если мы говорим о детском пьянстве, наверное, до школы начинать. Ну, я не знаю, там уже процедура какая-то должна быть у депутатов как-то, но если они кучу таких нарушений делают, там, когда землей торгуют, когда еще что-то делают, там, такие уже не складухи у них получается, что хавайся, То здесь, угу. то здесь. Ведь это же проблема. Она же не спрашивает, какой ты партии. Да? У ну, ребенка, же не спрашивает, когда он покупает э, пиво, Конечно, вино, в водку. Он не а, у меня убежденное, что это окружение. То есть он наследует. Ребенок, он наследует, он учится. Он увидит, что это делает его старший брат, он увидел, что делает его одноклассник, и он Конечно. наследует. Конечно. И как бы вот он, я хочу, тогда очень легко купить. То есть, ну, Конечно. Это, в моем понимании, все-таки окружение, главная причина, а потом доступность. То есть он увидел, он захотел наследовать кого-то, он Разные варианты. Вот для этого будет работать этот комитет. Mm -hmm. Должна работать какая-то структура, постоянно действующая структура. В других городах нигде такого нет. Просто mm -hmm. нигде такого в mm -hmm. принципе нет. Чтобы ее обеспечивали, где она будет собираться, да, вот. а нет, какие проблемы? Какие кр проблемы? Кр кроме вас такого какие энтузиазма. Проблемы? Какие проблемы? в, вот в Николаеве, это да, я всех не на уши. каждую неделю, а да, я вот всех на уши каждый, поднял уже. Я всех уже на уши поднял, Николай. Уже мало людей осталось, которые бы не знали вообще, которые бы не... Вот это я сейчас беру интервью, пятитысячное, наверное. Вот ну, посмотрите, пятитысячное на моем ютубе, на аккаунте, вконтакте. Я сначала не мог понять, почему женщины и девушки не хотят лицо, чтобы показывать. Думаю, а потом уже понял. Ну, где-то там ресничка не туда там смотрят, где-то брови там не туда. Все, я это уже прощаю. Для меня главное слова. Пожелания этому нашему родительскому форуму, он независимости уже от меня. Буду я его делать, не буду я. Вот ваши пожелания. Конечно, очень хочется, чтобы он работал, и причем работал с конструктивом. Не просто собрали, сказали, да, проблема, а написали, что мы делаем завтра, что мы делаем, через неделю, что мы делаем, ну, через месяц, как ну, мы напоминаем. правильно, ну, да? вот, вот так и, и какими будет. Какими условиями. Понимаете, как бы у нас практика форму, и, возможно, отношение к какой-то форме уже немножко негативное, потому что заговорили. Да, то собираются, поговорить мы говорить будем мало. Говорить да, будем мало, потому что все знают, что я говорить никому не дам. Я буду перебивать. А у меня будут перебивать те люди которые я уже попросил там меня будут три человека перебивать если я буду что-то там лишнее говорить но ну, мы только конструктив хотим потому что да, я попытаюсь что собрать была вот программа которую можно было донести мы не будем туда, это реально мы не будем посмотрите вот мы не решили. будем выяснять кто виноват поздно уже выяснять да, кто виноват да, ну, поздно потому, уже начинается и, и да поздно уже выяснять кто виноват я ж бывал на таких ну, форумах, собраниях там учителя давай на родителей родители на ментов менты на учителя и по кругу все и по кругу и к концу собрания за два с половиной часа так и не поняли, кто что виноват. Что делать? Надо начать Только что сделать. делать? Да. Мы и начнем, и закончим. Что делать? Мы не будем показывать уже никаких страшилок. Все, уже ничего не надо показывать. уже не надо, потому что проблему уже так задавили в угол. И уже оттуда надо этого череда вытягивать. Вот на встречах я бываю, на встречах люди уже не говорят про эту проблему, не говорят. Она уже как бы вот сама собой. Вот она есть, вот как я как, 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 не, не знаю, как сахарный диабет. Вот он, он есть. А это не сахарный диабет. Это можно вылечить. Сегодня штраф 6800 гривен за продажу ребенку пива, вина, водки, слабоалкоголки. 6800 гривен. Этот закон принял Янукович. Конкретно он пришел к власти, он сказал угроза национальной безопасности. Детское пьянство и наркомания. Я подумал, вау, два года назад это он сказал. А я не голосовал за Януковича ни разу. Это все знают. Я ездил за Ющенко и кричал. И президент у нас весь Николаев, это вот, ну не весь, условно весь. Очень мало было людей, которые голосовали за Ющенко. Я в Донецк поехал наблюдателем. Но тогда был штраф 51 гривна. И говорили, не пейте дети, вот учите на украинской мове и не пейте. Да вообще ничего не говорили. Проблем вообще не существовало. Янукович пришел, ему цифры положили, 7 миллионов, я не знаю, тогда ему другие цифры положили, вот сейчас от Бахтеева, это буквально информация, там, я не знаю, ну... Но недельная информация. 7 за 15, за 20 лет в Украине, 7, за 15, потому что начали считать за этот промежуток. 7 миллионов э, погибло от водки, табака, наркотиков. Нормальная цифра вообще? Ужас. Это бахтеева посчитала. Ее нельзя как бы в чем-то там ульчить, в том, чтобы она... Потому что 2 года уже они как бы командуют процессом. Mm -hmm. Ну ладно. Mm -hmm организации, да, Украина против курения, они очень долго, на протяжении, наверное, 4 пяти 5 лет, они же ввели борьбу за то, чтобы внесли, подняли штрафы, за то, что запретили даже до 21 года. Ну, вот это один то рез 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 Результат, как бы, последовал только вот последние два года. А я не знаю, какой общественный организации. Они, Украина против курения, прямо такая? несколько, как? да. Их там абсолютно несколько, они объединились в вот, Украину против э курения. Mm. Вот. И там вот, ну, они очень долго это ведут. Потому что я общалась с мамой Габко, она вот эта тема. Получается, ну, и знаю. курение... Я ее и, и, знаю, Ганна ну, Я ее знаю, но она меня точно знает. Да, то это просто не только заслуга Януковича, я хочу сказать. Роман Роман Которая на этом настаивала. Они добились и, очень рады тому, что они столько акций проводили там, и по разным городам, и в Киеве, вот, поднять эту проблему и внести запрет поэтому не только Янукович за... нет ну не только <laughs> да а, а люди я... которые хотят <laughs> и Янукович Я что сказал только <laughs> я, я, думаешь, сказали, я же закончил мысль он это сказал и шо а в Николаеве <смех> <смех> до встречи на форуме <смех> спасибо <смех> приятного аппетита